Друзья, я рад, что вы все собрались сегодня здесь. Э, все неравнодушные, все те, кто против того, что Янукович два года находится при власти, и что он не выполняет ни одних тех обещаний, которые он давал молодежи. И благодаря молодежи, кто стал президентом, а теперь он нас не хочет не слышать, не видеть. Он спрятался от нас в Межигорье, и мы ему больше не нужны. Я хочу зачитать, что он обещал нам, и что он на самом деле выполнил. Сбившие призывы, да, на армию. Сбивший I'm to have to see Их можно.